площадку для установки козы К6. Вырезали линолеум. Сейчас положили картон. Сверху фаспан. Ну а потом, соответственно, уже будем клеить плитку сверху. Красить дымоход. Так как сегодня вот нас попросили покрасить дымоход. Это будет наш экспериментальная покраска дымохода. Сейчас трубу все погреем. И дальше продолжим все это дело собирать. Ну, в процессе будем, как всегда, показывать обо всем по порядку. Ну что, подиум готов, плитку поклеили. Пускай постоит часик-два, мы пока в это время поедем попробуем покрасить дымоход в черный цвет. Ну что, дорогие друзья, вот и забилось очередное сердце в этом прекрасном доме. Печь-камин Коза К6. Сегодня был у нас эксперимент поставлен над дымоходом. Мы его сегодня красили с помощью краскопульта, подготовили все как положено и покрасили. Сделали подиум, вырезали линолеум, уложили фаспан. Под фаспан базальтовый картон 0,5 и сверху, естественно, плитка. Задняя стенка со временем тоже потом будет не закрыта плиткой вся. Ну а сейчас смотрите, какая получилась у нас красота. Дымоход черный на камине смотрится просто супер. Тяга отличная. Ручка у козы специально съемная. Это, то есть, не брак какой-либо там. Она так и шла сразу же изначально съемная. Чтобы, ну, во-первых, она будет нагреваться. Во-вторых, чтобы дети не открыли. Сняли, положили рядышком. Все отлично. Вот как-то так. Сейчас покажу вам дымоход на улице. Так, вот дымоход с улицы. Тяга отличная. Два угла по 45, чтобы обойти крышу, нам пришлось поставить. Площадка, конденсатоотвод, фартуки, ну все как положено, в общем. То есть внутри у нас черный дымоход, снаружи у нас все как обычно. Плоховато видно, конечно, темно. Но в целом все очень даже красиво. Евгений Валерьевич, ваш комментарий по сегодняшнему дню. Отлично? Отлично. Я тоже так считаю, что работа выполнена на 5. Даже с плюсиком. Ну вот как-то так.